Всем привет! На канале Арсений Гомза. И сегодня я гуляю на улице. Двор очень просторный, я как думаю, здесь очень хорошо играть. У нас недавно построили дорогу. И дорога как будто воплотила жизнь других. Я выхожу на улицу, а там 4 человека просто убираются. Это как? Это вообще возможно как-нибудь? Спасибо, конечно, то, что на мамино письмо ответили, но это ж нереально. Убираться двум маленьким детям, наверное, лет 10-15, понятия не имею, сколько им лет, но убираться на такой красивой дороге, это ж просто рай. Сейчас вам покажу поближе. Смотрите, вот просто дорога красивенная, очень гладкая, и при этом она очень даже стильная, можно сказать. Правда, мне нельзя туда выйти, хоть сейчас карантин. Смотрите, люди выходят, собирают и вот мусор, и все остальное. Но это же просто магия какая-то. Сегодня я хотел заснять видео со своим другом Бетховеном, собакой. Но, как я понял, у него другие планы. У нас двор расширяется, все расширяется. Жалко, нельзя вылезти за забор, показать вам все подробнее. И допросить всех, кто убирается там. Там есть школьники, да, там взрослые, кого-то там только нету. Там убираются. И это стильно, даже очень хорошо, то, что все убираются. Карантин, спасибо тебе, коронавирус, спасибо тебе большое. Ну, я думаю, когда закончится карантин, все выйдут с мешками, в перчатках и будут собирать этот мусор. Потому что природу надо уважать. Но обращение к Владимиру Владимировичу Путину. Владимир Владимирович Путин, вы представляете, как ученикам, родителям нелегко учиться, дома. И это нельзя продолжать. Либо заканчивайте школу, либо возвращайте школу. Это нереально сложно. И нет слов даже, чтобы как-то по-другому выразиться. К сожалению, этого пока что не происходит. Но, Владимир Владимирович Путин, постарайтесь так сделать. Я понимаю, из-за коронавируса не впускают в школу. Но отмените эти школы. Ну или давайте хотя бы минимум домашнего задания. А то каждый день сдают по 8 листов. Это ж нереально. Девятиклассник, я третьеклассник. Я не понимаю, как девятиклассники учатся. 11-классники. Это ж очень сложно. Им по 8 листов сдают. Это ж адски сложно. У меня нет слов. Просто. И то, что коронавирус сделал с нами, либо мы что-то сделали с коронавирусом. И теперь коронавирус не убивает всех, а просто возвращает всем людям память. А кто не хочет возвращать свою память, того просто убивают. Это ж нереально. Вот смотрите, были 8 куч на моем дворе. Вы видите хоть одну кучу? Хоть одну. Понимаю, вот здесь вот кучка маленькая, и тут вот кучка маленькая. Но просто нигде нет куч, нигде. Тут просто холмы какие-то были, муравейники. Смотрите, как красиво у нас теперь стало. Люди творят чудеса. Говорят, люди не волшебники, а оказывается волшебники. Так что всем пока. Думаю, до всех донесется мое пожелание. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.